В Украине до сих пор нет четкого определения, кого считать волонтером. Общественники уверены, что необходимо урегулировать, каким образом должны взаимодействовать с государством те люди, которые добровольно и безвозмездно помогают другим. Для этого предлагают вести волонтерские книжки. Подробности в следующем материале. Такой документ в первую очередь планируют выдавать волонтерам, уже имеющим опыт и определенные заслуги. Эту идею предложили студенты и преподаватели Запорожского национального университета. Уже взялись за разработку дизайна волонтерских книжек. К выводу, что э, в новом трудовом кодексе, который разрабатывается, Необходимо внести целый раздел о волонтерской деятельности, о признании волонтерской книжки как документа удостоверяющего волонтера и о том, что в этой книжке будет прописан опыт работы волонтерской, который будет официально засчитываться как опытом работы. По словам представителей общественной организации «Город З, работа волонтеров не прекращается. Помогать бойцам, находящимся в зоне АТО, активно начали с августа прошлого года. В частности, оказывают помощь Запорожской 55-й артбригаде. Уже собрано 21 тысяча. Это буквально вот за месяц нашей работы, потому что ну, счет только открыли в конце декабря месяца. Сейчас им необходимо непосредственно это 10 планшетов для управления артиллерийским огнем один дизельный электрогенератор, пять электропил и пять бензопил. Также общественники планируют установить в Запорожье патриотичные плакаты. Правда, отлика со стороны властей пока не дождались.